Потому що не весь міст виставку. Я хочу така за задумка, щоб все люди, горожане Донецька, увидели цю виставку і насладилися ею. Бажаємо безмежного натхнення Василю Петровичу та побільше яскравих і цікавих сюжетів для картин. По всьому місту відновлюється культурне життя. Відкриваються театральні, концертні сезони, нові виставки. А ще восени завжди виходять у прокат нові кінострічки та проходять різноманітні фестивалі, пов'язані з кінематографом. Ми відправилися до кінокультурного центру, щоб з'ясувати, чим він відрізняється від звичайного кінотеатру. Здесь показывается нестандартное кино, и помимо этого происходят мероприятия всевозможные. Здесь за уже почти что 4 года существования кинокультурного центра проходила масса культурных мероприятий на любые тематики, то есть это и фотовыставки, выставки картины, музыкальные выступления, и ночные кинопоказы, и поэты у нас выступали, в общем, чего только не было. У нас, как обычно, происходит киноклуб «Вертига». Опять-таки, характерная черта нашего кинокультурного центра у нас по средам происходят показы нестандартного кино, это классическое кино или артхаусное кино, с модерацией и обсуждением после киносеанса. То есть зрители остаются в зале, выходит человек на сцену и рассказывает о режиссере, о фильме. Вот Это каждую нас среду происходит уже 4 года, и это как бы продолжается традиция. Еще одной особенностью этого центра есть то, что тут проходят кинофестивали. У нас в конце сентября будет Манхэттенский фестиваль короткометражных фильмов, очень интересная мера настоятельно вам рекомендую я в прошлом году посещал и он у нас проходил что в этом интересного в Манхэттене в америке они отбирают со всего мира короткометражные фильмы порядка 10 7-10 фильмов короткометражных отбирают из разных стран абсолютно со всего мира вот и это всемирный фестиваль первый Почему? Потому что зрителям в кинотеатр, когда они заходят, им дается небольшой бюллетень со всеми этими фильмами, названиями. Они их смотрят, отмечают себе, какие им понравились, там голосуют за них, за лучший по их мнению, короткометражный фильм, мы эти данные отправляем дистрибьютору, дистрибьютор отправляет в Манхэттен, они это все подсчитывают голосование и вот награждают победителя. То есть сами зрители решают, кто победит на этом фестивале. Это очень интересно. Но все-таки интересно узнать, какие фильмы можно будет увидеть уже не за баром например, э, осеннюю подборку Future Shots. Future Shots — это английские, опять-таки, ассоциация короткометражей, которые собирают короткометражки по всему миру и выпускают их блоками 4 раза в год, то есть по сезонно. Сейчас вот идет осенняя подборка, интересно. Э, у нас будет в конце месяца стартовать фильм про Камилу Кладель, про известного скульптора, и «Любовь по рецепту», э, романтическая комедия про ресторан ресторан, про пару, там интересный сюжет такой о том, как э, пара молодая э, заказали себе столик в самом-самом известном выдающемся э, ресторане в мире, дело в том, что в этот ресторан большая очередь и они в своей очереди дождались год. За это время они успели расстаться и вот пришла их очередь на этот столик. А это как раз последний день работы этого ресторана, то есть После этого он закрывается, все распадается. Они не могли перед этим устоять, и вот приехали назад, увиделись там, сколько-то времени разлуки. Вот как у них развиваются отношения в этот момент. Очень красивая снята лента, вот, рекомендую. тривають гастроли Маріупольського театру. На минулому тижні ми з вами побували на комедійній виставі «Люкс-13». Цього разу ми подивимося також комедію, що має назву «Граємо у дружню родину» или «Гарнир» по «Гарнір по-французски». Ім'я Марка Камолетті стоїть серед видатних французьких комедіографів. Його називають сучасним бомаршем. Драматург не втомлюється вражати напруженням пристрастей, каскадом дотепних сюрпризів, сильно закрученою інтригою, яка розкривається лише у фіналі. Якось Марк Камолетті сказав, що для нього театр щось на зразок живої картини. Рухаються персонажі, яскраві кольорові плями, пересікаються рухи та лінії. Він жартує над навколишнім світом, але в той же час відчуває його поезію. Граємо у дружню родину або гарнір по-французьки весела комедія, де виникають ситуації з істинно-французькими нюансами. Це комедія. Комедія положень. Звісно, з комедією і складно, і легко працювати. Легко, почому, тому що все таке комедійні ситуації, а складно. Що ці комедійні ситуації надо вистроїть, щоб зритель вас их так, як положено. і сміявся там, де положено. Сімейне життя одного заможного подружжя раптово перетворюється в заплутаний клубок відносин. Прагнення вирватися зі звичного кола монотонного існування підштовхує героїв до пошуку новизни. До певного часу цей пошук залишається таємним, але один телефонний дзвінок перевертає все до гори Дриго. У підсумку благочестива Жаклін насправді виявляється коханкою друга сім'ї Бернара, а її чоловік, турботливий і уважний Роберт, зустрічається з молодою фотомоделлю Сюзаною. І от всі коханці і коханки збираються в одному місці за міському будинку Робера і Жаклін. Тепер вони змушені видавати себе за тих, хто вони є насправді. постійно потрапляючи в делікатні ситуації, герої вистави проявляють чудеса спритності і неабияку фантазію. Долго. Да тут у вас просто каменный век, как обычно. А одно такси на всю станцию. И как будто вот, неандерталец выхватил у меня его прямо из-под носа. Извините. Как был я. Ой, как жалко. Да. да, ну, ну если бы я знал. Мы я... могли бы поехать вместе. Да. Это бы решило только проблем. У меня сейчас нет времени все тебе объяснять, нам пришлось изменить план. Нет, а... Да, ты уже не его любовь. Нет. нет. А почему нет? А у него уже есть любовь. А кто это? Кухарка. Да, но она уже не кухарка. А кто? Передай а Она это ты. Я? Да, ей пришлось играть роль, которую должна была играть ты. Ну и кто же тогда я? Ты-то она. Кто это? Ты как, Динашки, Прекрасно, я що вас повар, повар, повар. Дякуємо Маріупольському театру за прекрасні гастролі. На сьогодні це все, дорогі глядачі. Ми бажаємо вам гарного вечора і прощаємося з вами рівно на тиждень до наступної неділі.